Экстремальные виды рыбалки, которые вас удивят. Бросок вил позволяет мгновенно ловить рыбу на мелководье, так как основано на точном ударе по видимой цели. Ловушки работают пассивно. Правильно поставленная ловушка может приносить улов круглые сутки без участия рыбака. Ловля руками эффективна там, где рыба прячется под камнями или в норах, потому что можно буквально нащупать ее. Рогатка – это мини-арбалет для воды. Один мощный выстрел резиной, и гарпун летит точно в цель даже на короткой дистанции. Рыбалка на кастинговую сеть – одним точным броском можно сразу поймать десятки мелких рыб, если попасть в плотную стаю.